фестиваль «Наука 0+» с самого начала основная задача позволить прикоснуться к науке. Позволить прикоснуться к науке людям разного возраста. 0+ это обозначает, что в интерактивной форме показаны даже сложные исследования, да, даже самые сложные эксперименты, которые делают те или иные исследовательские группы. Все возрасты могут прийти и понять, как это происходит. Ну и, конечно, задача фестиваля – это популяризация, то есть привлечение молодых, талантливых детей, людей, которые могут выбрать для себя в будущем профессию ученого, профессию исследователя. Популяризация проходит по-разному, в том числе показывается то, что вот есть вокруг нас в реальной жизни, что в свое время было чьим-то исследованием. Это сейчас уже внедрено и используется. И показываются те области, которые еще пока неизвестны людям, но которые хотелось бы усовершенствовать. Особенность этого года – это то, что фестиваль наш, он в этом году определен как центральная федеральная площадка. Их 3 всего. Это Новосибирск, это уже традиционно, это Сочи, это тоже традиционно, и вот Якутск. Поэтому для нас это очень ответственно, мы очень рады, потому что действительно соорганизаторов становилось все больше. На пресс-конференции представлены только основные соорганизаторы, а так их у нас около 60 в разных районах республики. И надеемся, что и научно-популярные лекции ведущих ученых, которые пройдут на нескольких площадках, прежде всего исторического парка «Россия. Моя история», и лекции ученые в школы, которые уже стали привычными для осени, и потом продолжаются уже в течение года, приглашают этих ученых на классные часы, как экспертов на конференции школьного уровня, например, и далее идет. Ну и, конечно, самое большое, это у нас более 170, на данный момент 171 планируется площадка в спортивном комплексе «Давсун». Это площадки, где ученые именно смогут в игровой форме показать, в интерактивном формате то, чем они занимаются. В 2021 году была принята программа развития нашего университета, которая состоит из 3 стратегических проектов. Это те основные направления, научные направления нашего университета, по которым на протяжении порядка 20 лет ведутся те или иные научные исследования. И это те направления, которые, в принципе, уникальны для нашего региона и по которым мы сможем в будущем получить результаты мирового уровня. Это такие направления, как живые системы, да, новые материалы и технологии сохранения и развития языкового и культурного многообразия народов Севера и Арктики. Фестиваль науки является одним из самых значимых и масштабных событий в области науки, а именно в области популяризации научного знания среди широкого круга населения, повышения престижа профессии ученого и в особенности для высших учебных заведений это возможность на масштабном уровне провести профориентационную работу. Фестиваль особенно актуален в десятилетие науки и технологий в Российской Федерации, которое было объявлено указом президента страны Владимира Владимировича Путина в 2021 году. И цель десятилетия, конечно же, вовлечение молодежи в научно-исследовательскую деятельность, увеличение доли молодых перспективных исследователей до 39 лет, но и популяризация научного знания. Очень важно, конечно же, в рамках фестиваля показать исследователям, чем они сегодня занимаются в научных лабораториях, какие они актуальные, региональные задачи решают, и в целом, как сегодня наука повышает качество жизни, и очень важно, чтобы население знало об этом. К сожалению, сегодня многие считают, что исследования ученых не востребованы, не актуальны, и как раз-таки это очень хорошая возможность на доступном, на простом языке из первых уст ученых узнать, что такое наука и чем она полезна для людей и для региона. Фестиваль проходит уже сейчас в таком уже довольно классическом формате. Это акция «Ученые в школу», это лекционный формат. Потом кое-что организовывается дистанционное. Ну и главное, это вот, собственно, такие вот открытые, интерактивные, как их сейчас говорят, режим очного общения, где можно задать вопросы. И это популяризаторский такой формат. И я вот могу сказать, что это, наверное, уже становится профориентационным форматом, потому что когда дети, студенты узнают,
что же их ожидает в будущем, какие есть образовательные организации, какие есть научные направления у нас в республике. Это становится очень важно для детей, для семьи, для определения, кем же они будут в будущем. По линии Якутского научного центра вот где-то активно лет 4, наверное, 5 лет мы работаем уже, чтобы примерно до 30%, даже до 40% доходила территории всего вот интерактивного формата. Мы занимались, сейчас у нас чуть поменьше, потому что увеличивается количество партнеров, мы всегда подтягиваем партнеров, передаем им дальше большой рукомитет, и у нас такая вот интересная взаимодействие. Институты наши все показывают свои разработки. Ну, это очень сложно показывать их в очень популярном формате, потому что рассказывать сложно, это неинтересно, а рассказывать очень просто тоже достаточно, тоже неинтересно для ученых, поэтому вот такую находим форму. В этом году у нас 75 лет Якутскому научному центру, и институты все они выставились. Мы взаимодействуем с научно-образовательным центром НОТ-Север, который тоже наших резидентов активно использует на своей выставке. Ну и вот в целом это очень хороший формат для детей, хороший спорткомплекс Товстун, большой, здесь легче дышится, здесь больше пространства, здесь можно пойти отдохнуть, вернуться обратно и так далее. И рядом парк, можно там походить. Поэтому это место хорошее, нам понравилось. Триумф тоже место хорошее, даже более близко посещаемое, но вот по площади он уже нас как бы не выдерживает. И большое спасибо городу и всем организаторам, и всем участникам за то, что мы это проводим, потому что это очень важный механизм взаимодействия науки, высшего образования, среднего профтехобразования с народом, социум. Народ должен знать, куда тратятся деньги, какое образование у нас, какая наука в республике на уровне Российской Федерации. Гордимся, что мы один из 3 центральных площадок этого фестиваля в этом году. 300 лет Российской Академии Наук – это, конечно, очень важная дата. Мы ее вот встречаем в таком активном режиме. Хочу вам рассказать по нашей, можно сказать, разработке. Это торфяные брикеты. Торфяные брикеты в состав имеют торф, основной продукт, парафин, опилки и нефть. Вместо нефти можно использовать нефтепродукты, такие использованные как ГСМ, мазут, использованные масла, то есть для утилизации. Рассматриваем все-таки то направление, которое мы хотим утилизировать дополнительно. То есть у нас торф с верхоянского месторождения идет. Понимаем, что в Верхоянске очень много месторождений торфяных. За счет этого можно, в принципе, использовать этот ресурс. Также рассматривали, кстати, добавление угольной крошки для дополнительной теплотвердости. Но это еще в будущем. Пока еще так не работали с этим, и работа еще проводится по только данным работам. Вот, допустим, георадар есть у нас оборудование для того, чтобы сканировать. Допустим, у нас торфяное месторождение, можем определить глубину торфа, залегание, допустим, промерзание льда, песков, также коренные породы и так далее. При глубине 8 метров, допустим, проходим 20 метров и определяем, что у нас под ногами. Данное оборудование, получается, ложится на землю и тащится за собой. Он довольно-таки легкий, так что, в принципе, с этим проблем у нас нету. После определения нашего торфа производится разработка непосредственно месторождения. И получаем, как говорится, уже готовый наш торф в Верхоянском районе. И, следовательно, сам торфобрикет получаем. Также в НОТ-технологии мы разрабатывали асфальтобетоны, то есть обычный исходный асфальтобетон для карьеров, то есть это для больших автосамосвалов и так далее, где грузоподъемность достигает до 50 и 60 тонн. Тоже направление выбирали для утилизации, допустим, резины. То есть у нас резина, что выбрасывается, и, в принципе, можем его как использовать ресурс. То есть измельчаем резину и добавляем, допустим, асфальтобетон. И дополнительно еще полиэтилены. В итоге получаем у нас улучшенный асфальтобетон с добавлением резиновой крошки и полиэтилена низкого давления, можно и высшего давления. То есть за счет этого у нас поднимается сцепление с дорогой и
прочность самого асфальтобетона повышается на несколько раз, так как у нас климат при отрицательных температурах составляет 45-50 градусов. Но у нас некоторые карьеры все-таки работают круглогодично, так что, в принципе, можно где использовать. Но учитывая то, что он дорого стоит, промышленность пока еще такого не пошло. Ну, работаем пока над этим. С парком решили показать именно академическую науку Республики Саха-Якутия. И в целом, если коротко сказать, то, что наука в республике развивалась в прошлом веке, именно в начале, получается, 20 века. В целом, при советской власти пошло как бы обширное развитие науки, как геодезисты, историки, археология, этнология и так далее. В целом, наука развивается постепенно. Также существуют научные институты у нас, которые вы можете рассмотреть, и научные библиотеки тоже у нас в Якутии развиваются, и СОРА, и так далее. Также можете смотреть технические институты, тут у нас списком идет. Можете рассмотреть и проанализировать. В республике активно развивается наука. Наука актуальна по сей день. Я вообще практикующий пчеловод, занимаюсь больше практикой, чем теорией. Развожу пчел последние 12 лет. В основном в Амгинском районе. Мы там производим цветочный мед. Там очень благоприятные условия по медоносной базе. И поэтому основные наши мощности и перспективы связаны с Амгинским районом. Этот мед один из самых качественных у нас в Якутии. Ну, это также объективно подтверждено как исследованием, так и предпочтениями наших любителей меда, покупателей. Ну вот это наш мед, мы его упаковываем. Это как в подарочной упаковке, так и более недорогие виды пластиковой тары. Здесь, допустим, килограмм меда. В этом году неплохой урожай дал. Это у нас разнотравье, луговые травы, пойменная растительность реки Амги. Ну, одна из самых ценных флор нашего региона. Очень вкусно и полезно. Как лекарство можно использовать и как продукт питания в том числе. Пострелял, посмотрел в микроскоп, посмотрел, как работают медики. Мы увидели очень много всего интересного. Здесь очень много интересных стендов с университетов, с колледжей и также для нашего кругозора. Мы попробовали очень много новых экспериментов, викторин, узнали очень много нового. И да, мне очень понравилось. На фестивале «Наука плюс» мы посетили очень много разных научных стендов, послушали много разной информации, посмотрели разные институты, участвовали в квизе. И вот здесь вот мы прошли эксперимент, связанный с химией. Мы использовали индикатор для определения разных средств. И мне очень здесь понравилось. Мне очень понравился фестиваль, здесь очень интересно, много всего нового узнала. Вот. Я учусь в физмат-классе, и мне, наверное, в будущем пригодятся те знания, которые я здесь получила. И я считаю, что наука нужна всему миру, чтобы развиваться, чтобы мы не стояли на месте и чтобы придумывали разные решения от разных проблем глобальных, мировых и все такое. Вот. Я считаю, что всем нужно хорошо учиться и изучать науку. Здесь это кабинка биологии. Здесь, ботаника. Мы посмотрим гербарий, ботаники, лекарственные растения и краснокнижные растения. Люди посмотрите, а потом, если они нравятся, наверное, запишется на биологию. Мои впечатления от выставки просто волшебные. Мне очень это все нравится. Все прям очень много всего. Глаза разбегаются, и хочется все рассмотреть, все изучить. И в будущем я бы хотела связать свою жизнь
с биологией, в биологической сфере, стать биологом, дойти до ученой степени. И вот эта выставка, где показываются редкие растения, тоже очень увлекательна. Интересно посмотреть на особенно редкие краснокнижные растения, которые встречаются, ну, прям раз в какое-то время. Очень редко. Перед вами пневмоклассификатор. В принципе, работа этого устройства прост. Сюда в барабан засыпаются семена с сорняками, с грязью, и методом всасывания он очищает сорняки от семенов, ну, то есть отсеивает. Сейчас мой напарник продемонстрирует вам принцип работы. Засыпается сначала семена в барабан, далее включается устройство. Через трубу наверх идет в бункер грязь, сорняки, а вниз идет уже очищенные семена. Добрый день. Мы представляем Горный институт, кафедра артифициальной безопасности, занимаемся вопросом охраны труда. То есть во всех сферах необходимо данный вопрос. То есть те принципы, которые нам необходимы, это как раз вопрос защиты работника, населения и общества нашего от каких-то факторов вредных, как то, что нам необходимо в повседневной жизни. Основные вопросы – это, значит, безопасность труда, защита общая наша. Далее рабочее место. Каждый женщина на работу, он знакомится с рабочим местом. И он должен знать, какое рабочее место безопасное, и работник должен представить безопасное рабочее место. Далее, значит, средства защиты, вот то, что вы видите, это, значит, защитная специальная маска, да, в пандемию населения тоже помогает. Далее, значит, уши, как видите, вот специальные, да, вот, защита. Каска, это в строительстве и в каких-то работах я вот уже одеваю, да, сзади стоит специальная такой штучка, вот, и нормально все, да. Естественно, если особые условия опасны, мы используем противогаз. Я постараюсь его одеть. Да, это было в гражданской обороне в свое время, но, правда, уже фактор уменьшился, но, тем не менее, эта вещь необходима. Именно с точки зрения охраны, если вредные условия, подземные тоже используют. Инструктаж обязательно должен проводиться. Инструктаж необходим, потому что работник должен быть в правом плане, ну, понимать охрану труда, и он должен быть в медсестре, потому что как раз если проведен, наш работник за себя может спокойно эти вопросы решать. Нарушил работник, трудовой не проведен, наш виноват работодатель. И такие просто очень жестко решены. Поэтому кодекс как раз защищает работника. Да, если возникнет частый случай, то же самое сообщается инспекцию труда. Это все очень жестко. То есть инспекция вызывается, все это контролируется. И медосмотр. Почему не медосмотр? Потому что любое заболевание какое-то, давайте профзаболевание в шахтах, да, там пыль, фактор очень вредный. То есть работник должен постоянно проводить медосмотры. Те же самые, допустим, зачем нам нужен рентген? Потому что легкий такой орган, который не имеет нервных окончаний, к сожалению, да. То есть только рентген может эти вещи посмотреть. То есть ежегодно все это проверяется. Ну и в конце кратко, да, естественно, вопрос такой, да, эти знания нам необходимы. Ну, все по существу, такой вопрос. Наш первый проект – это как бы распространение и прогнозирование распространения лесных пожаров, которые как бы мы писали. Здесь мы выбираем направление ветра, запад и скорость ветра. И он как бы показывает прогнозирование за 4 дня. То есть здесь показано распространение, как он будет идти. Мы данные взяли со спутников и из термоточек, которые распространены по республике. Наш следующий проект – это как бы второй проект – это как бы фототексты на якутском языке, и он как бы представляет его в текстовом формате. Допустим, вы сфотографируете фото, якутский текст, и он как бы переводит в текстовый формат. Третий проект – это из аудио файл в текстовый формат. Это есть в телеграм-канале, его телеграм-бот. Допустим, мы говорим, что это боту, и он как бы переводит вот так. Все это на базе искусственного интеллекта, машинного обучения. Да, лозунг фестиваля науки – это «Наука 0+». Сегодня наука, конечно же, начинается с семьи, тем более актуально в связи с тем, что у нас в России стартовал год семьи, в Республике Саха-Якутия год детства. Мы очень надеемся, что именно сегодня родительское сообщество и дедушки, и бабушки смогут максимально помочь своим детям, чтобы они сегодня активно занимались наукой.